Таджикстана. Таджикстан, когда по полтора часа сидел в сутки электроды, по полтора часа им только давали электроды. Тогда народ понял, что оказывается необходимо платить за электроэнергию. Вот тогда они начали платить. То же самое у нас, пока мы не переживем этого, возможно, я так предполагаю, возможно, пока мы по полтора часа сутки с не то, может быть, после этого мы поймем, нет, оказывается, все-таки... До не дойдут. на месте Атамбаева, также пришли на его место, вы не отрицаете, что вы также, возможно, поступили бы как он сейчас с данным парламентом, э, с данными проблемами и данными компетенциями? Правильно. А, если бы я стал, наверное, президентом, я бы, наверное, стал так же, как и он. Я честно признаюсь. Потому что вы правы. Ситуация, когда все решает президент, его мы хотим этого или нет, толкаем туда. Для того, чтобы не стать как он, я заранее предлагаю, мы должны расформировать институт президента. Я поэтому и говорю, меня всегда обвиняют. Ты же ведь хочешь власти, ты тоже станешь такой же, как и он. Мой ответ. Для того, чтобы не стать, как и он, я заранее говорю, мы убираем институт президента. Значит, я ставлю себя на одинаковые условия, как и все. Я не становлюсь президентом. Я вас уговариваю на это, чтобы я не стал президентом. Вот ответ. Можно вопрос. У меня вот такие вот несколько вопросов были, но походу они вы уже ответили, я, конечно, должен поменять свои вопросы. И я хотел задать вопрос, как вы хотели бы сбалансировать институт президента и парламентаризма, то есть парламента. Поскольку вы на это ответили, вы считаете, что надо вообще из корня. Искорнить, и несут парламент и президента. Как быть тогда именно с ментальностью Кыргызстана, когда Кыргызов, когда вот, э, Кыргызы ждали э, не обещать, необычного героя, в лице, например, э, можно представить из эпоса Монас, э, самого Манаса, да? И как быть с этим? Э, как быть с ментальностью? И другой вопрос. Как надо сделать акцент именно на качестве парламентариев, парламент, а не на количестве, например, э, как у нас говорят в Кыргызстане, год полсот, кое как быть с этим? Как вы считаете? И это ваше мнение подходит с, теми участниками, с другими участниками или это только ваше мнение? мы, мы сегодня в соответствии с Конституцией не можем менять конституцию до 10 -го, до 20 -го года. Но я знаю одно. Если как вы будут недовольны, если люди поднимутся, Конституция будет менять. Это может быть через полгода. Теперь, я всегда буду за это выступать. Мы президенту дадим только представительские функции. Мы должны у него даже забирать то, что он дает сегодня после выбора, мандат формирования коалиции. Потому что даже это дает президенту больше полномочий опять стать хозяином страны. Мы и это заберем. Президент будет иметь только право принимать послов. И президента, у президента будет еще одна важная полномочия. Если коалиция не может формировать коалицию, второе, если коалиция не может формировать правительство, только в этом случае президенту будет дано право распускать парламент. Только вот две полномочия в мы у президента будем оставлять. Остальные все, прокуратура, КГБ, Миноборона, все будут передаваться премьер-министру. А теперь, да, Мисорок нас, а, насчет а, оппозиции. Нас упрекают, что наши за сильную президентскую власть. Я за полный парламентаризм. Это правда. Но, да, да, у нас есть противоречия. Но определение движения, это говорит о том, что мы объединены с краткосрочными целями. Это не партия, чтобы мы были единомышленниками. Мы не совсем единомышленники. На это и движение, чтобы мы были разными. Мы временно объединены.

ачык эле айтылып атат ошол жерден айтсаңыз же башка телевидениядан башка гезиттерден мага например дастан бекешев ирбишалиевдин иштегени жагат да булар өткөндө бир чыгарды мыйзамды он жылдык жанагы коррупцияны алалы депчи биринчи эмес экинчи эмес үчүнчү тенияда приниматься этти анткени интернеттен чыкты кайсы депутаттар макул болду кайсы депутаттар каршы болду каршы болгондор значит артында жаман иш болгонда акыры өттү кечэ дагы бир мыйзам жана жанаы тендер боюнча депутаттын башка гос чиновниктери туугандары качышпаш керекал да бир эмес эки эмес үч акыры өттү бул децентрализация деген нерсе менин оюмча өтөт да парламенттенчи ал үчүн митинг уюштуруп керек жок да анткени митинг деген мен өзүм ассоциацияда иштейм реонный комиссияда бизнесмендерге катуу согот да эки үч жыл мурун мына жакшы эле сезон башталып атканда барыктабаса кайда бир машинелер менен келе коюп Tak siz onun ortasında. Siz onu da öldürüp saldı. Tamam bilmiyorum. Kança milyon son bakça geliyor aldı. Kırmızı Kıvandım var buzuldu. Geçen gün miting geldi. Anca çok tasar etken yok. Bırak. Tövbe bir negatif hap geldi. Bir gelin de gelin. İngilizce de var. Parlament bol ondan giyin. Oşu tribunanı oldan boyusun arı. Smini oldan boyusun arı. Bu birinci. Ekinci de. Muhammed. Bu Singapur'da ayıttınız. Malazya'nın ayıttınız. китебин көпү эле окуса керек иванюда отуз жыл да бул жанагындай парламентаризмге жетти бирок он беш жыл ал авторитаризм эле болгон да чынын айткандачы китепти окусаңар ошондой болуп ал баарын өзү чечти көп өзү тандачы өзү маселелерди малайзия боюнча ошондой болгон бир этапта нерсе болгон да то мен эмнеге келет авторитаризм эмес адамдардын сапаттарында ошол жерде отурганчы депутаттардын сапаты бойынша адамдардың адамдардын қандай болса болсо да ошондой болот суроону толуктап коесузбу жоопту сапаты то есть санын канча кылыш керекмындай да силер баардыгыңар көбүи жашсыңар мен жаштар катарыд айтышым керек митинг кылбагыла да тажаттыңар деген бул субъективдүү гана көзкараш эгерде биздин контитуиябызды карасң

а бизде эч нерсе жасабастан туруп эле автоаорайырмабыз ошондо турат парламенттің саны жөнінде парламенттин саны ал деталь көп деле маанилүү эмес депутат болот маанилүү мен айтып аткан 5 принцип 5 институт Егер ушулар боло турган болса, сан он 20, нары ал ал рахмет Ya da da da. Evet, nereden geliyor diyelim. Nereden oyun

Bir yol, Kompleks tüketmenin bir yok. Kızmakta koyur baydara O şu Yerini bu adam tanıtsız olur. Şöyle ki, ne Harman ettik, mahkum değilim üstüme. harman ettik, şahit oldum. Değişme karakterini bırakıyorum. karşı